Установка газобаллонного оборудования на автомобиль подразумевает значительное вмешательство в его системы, поэтому а, тут мелочей, в принципе, быть не может. А, очень важно соблюдать все технологические э, правила и следовать технологическим картам производителей, использовать э, высококлассные материалы для монтажа. В частности, при вмешательстве в электропроводку мы используем термоусадочный кембрик с э, клеевой основой внутри, который позволяет оставаться контактом герметичными после нашего вмешательства, что очень важно при монтаже газобаллонного оборудования. Также мы вмешиваемся в систему охлаждения двигателя. Подразумевается то, что редуктор подогревается охлаждающей жидкостью, и любое вмешательство в эту систему должно быть надежным и не приносить никаких хлопот в, последующем, в последующей эксплуатации автомобиля. Соответственно, нужно применять высокотехнологичные и правильные комплектующие для этого. Планируя размещение элементов ГБО, мы руководствуемся в частности э, не только а, там своим удобством и какой-то технологичностью. Мы прогнозируем то, как этот автомобиль будет обслужив... обслуживаться далее, так чтобы все эти элементы не мешали э, впоследствии поменять ремень ГРМ или заправить кондиционер или поменять лампочку в фаре. А также вся проводка уложена в гофротрубку и обмотана специальной текстильной изолентой, которая предотвращает какое-то возможное повреждение. Также все дополнительные элементы, кембрики, соединители, тройнички, они используются самого высокого качества, что дает нам возможность давать трехлетнюю гарантию без ограничения пробега на беспроблемную эксплуатацию газоболонного оборудования на автомобиле. Я установил газовое оборудование «Принц» на свою машину более года назад. С тех пор машина прошла свыше 40 тысяч километров. Расход газа составил летом 16 литров, а зимой до 20 литров на 100 километров. Переходы с газа на бензин плавные. Я остался очень доволен профессионализмом сотрудников компании Моторгаз и их подходом к работе. Среди наших клиентов есть э, владельцы и спортивных автомобилей. Мы устанавливали газобаллонное оборудование на автомобиль Mazda RX-8 с роторно-поршневым мотором. Мы устанавливали автомобили на э, так, такие автомобили, как Porsche Cayenne Turbo, Range Rover Supercharged, Jaguar XKR и так далее. Э, для тех автолюбителей, для которых э, важно понимать, что с их автомобилем, в принципе, ничего случиться не может, или это автомобили, которые еще находятся на гарантии. У нас есть предложение, они могут э, заказать себе страховку мотора от каких-то возможных негативных последствий установки газобаллонного оборудования. А, в частности, мы также работаем с некоторыми дилерами Volkswagen, а, с дилерами компании Украфта, которые после нашего монтажа сохраняют гарантию а, на мотор и на автомобиль в частности.